Книгу Плащ Иеремии, 24 по 28 стих. Господь, часть моя, говорит душа моя, итак буду надеяться на Него. Господь, часть моя, говорит душа моя, итак буду надеяться на Него. Благ Господь, надеющийся к Нему, на Него, к душе ищущей Его. Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. Благо человеку, когда он несет иго в юности своей. Сидит уединенно и молчит, ибо он наложил его на него. Очень сильное место Писания, друзья. Еще раз читаем 24 стиха. Господь, часть моя. Давайте мы все прочтем вместе. Раз, два, три. Господь, часть моя, говорит душа моя. Итак, буду надеяться на Него. Благ Господь, надеющийся на Него, душе ищущей Его. Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. Благо человеку, когда он несет иго в юности своей. Сидит уединенно и молчит, ибо он наложил его на него. Я проповедую сегодня на тему надеющийся на Господа. Надеяться на Господа. Это известное выражение в Библии. Если вы читаете Библию, то, вероятно, это не первый раз, когда вы сталкиваетесь с этим местом Писанием. Надеяться на Господа. Или надеющийся на Господа. Все, будьте благословенны. Надеяться на Господа. Очень часто мы видим это место Писания в Библии. Надеющийся на Господа. То надеяться на Господа. Или надеяться на Господа просто мы считаем. Всем сердцем надеяться на Господа. Надеющийся на Господа укрепяться в силе. Надеяться на Господа. Надеющийся на Господа. Мы постоянно видим эти фразы в Библии. Что она обозначает? Всякий раз, когда мы встречаем эти фразы, надеяться на Господа или надеющийся на Господа, это имеет сильное значение. Это не просто праздное слово. Надеющийся на Господа или надеяться на Господа, это вполне серьезное слово. И это учение, это слово, это ободрение, которое Господь говорит нам. Итак, в этом месте Писания мы считаем Господь, часть моя. Иеремия здесь, местописание это говорит нам о том, что я знаю, что Господь часть моя. Я избрал себе счастье Господа. Мир, много чего в этом мире. Много чего можно было избрать, выбрать себе. Из множества всего, что в этом мире, я пришел к выводу. Я сделал себе выбор. И всего видимого и невидимого. И всего приложения и прилагаемых в этом мире. Я пришел к выводу, что у меня только один выбор. Есть человек взяли, кого Господь исцеляет от нарывы под мышкой. У вас что-то растет под мышкой. Положите руку, и Господь исцеляет вас. И он говорит, Господь, часть моя. Все. Я сделал свой выбор. Моя жизнь – это Господь. Господь – часть моя. Моя совокупность – это Господь.
Gospod szaст моя. Моя жизнь — это Господь. Мое стремление — это Господь. Господь сzaст моя. Мое упование — это Господь. Мое счастье, радость, сила, крепость, стремление, ради чего я живу и работаю — это Господь. Господь сzaст моя. Господь сzaст моя. Есть ли кто-нибудь сегодня, кто говорит то же самое? Он говорит, из того всего, что можно выбрать в этом мире, Господь сzaст моя. Я выбрал Господь. И для тех людей, которые выбирают Господа, для тех людей, которые говорят, что Господь сzaст моя, мы хотим, Бог хочет научить нас, что значит выбрать Господа в уповании. Что значит иметь Господа и на него только надеяться. Что значит надеяться на Господа. И об этом мы будем говорить сегодня. Об этом мы будем говорить в этой проповеди. Об этом нас учит в этом местописании. Плащ Иеремия, 3 глава, 24 стиха. Господь сzaст моя, говорит душа моя. Итак, буду надеяться на него. Всякий, кто делает свой выбор, Господь должен уповать на него. Упование на Господа — это то же самое, что он говорит, буду надеяться на него. Если я уже выбрал Господа, значит, всякая моя помощь идет только от него. Подниму очи мои, откуда придет помощь моя? Помощь моя придет от Господа, сотворивший небо и землю. От Господа придет помощь моя. На него надежда моя. Надеющийся на Господа. Надеяться на Господа. Буду надеяться на него. Он сzaст моя. Я избрал его, и от него я буду ожидать. Он может использовать человека, чтобы помочь мне. Человек может мне благословить. Но источник этого благословения я всегда буду видеть Господа в нем. Источник моего возвещения, если даже это придет через человека, я буду всегда видеть в нем. Он меня возвестил. Он моя счастье. Я буду надеяться на него. В чем вы нуждаетесь сегодня? Господь лишь ваше счастье. Господь ли ваш выбор. Тогда надеяться на него. Если мы называемся именем Господа, если мы служим Ему, научитесь надеяться на него. Научитесь полагаться полностью на него. Очень часто мы так думаем, что мы полагаемся на Бога. Мы так думаем, что мы надеемся на Господа. И мы часто это говорим своими устами. Но зачастую мы просто не понимаем, что это значит. Надеяться на Господа. Надеяться на Господа, она намного глубже значение. 25 стих он говорит, благ Господь, надеющийся на него. Душе, ищущей его. Бог, он благ, надеющийся на него. Что это значит, надеяться на него? 26 стих. Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. Надеяться на Господа, это значит ожидать спасения. Всякий раз ожидать спасения от Господа. Подчеркните слово ожидать. Ожидать. Это значит во всяком плане, во всяком вопросе я ожидаю от Господа. Ожидать это не просто надеяться, это уже больше, это уже ждать. Очень многие люди, которые говорят, что они надеются, они полагаются на Господа, на самом деле полагаются, но не ждут от Господа. Терпеливо. Они не умеют ждать. Терпеливо надеяться на Господа, значит, подразумевается, что я терпеливо жду. Я умею ждать. Я умею надеяться. И умею терпеть. Терпеливо, долго терпеть.
ожидая от Господа. Надеяться на Господа значит уметь ждать. Надеяться на Господа имеет два главные свойства. Умение ждать и умение надеяться. Терпеть и ждать, вернее. Умение терпеть и умение ожидать. Надеяться на Господа значит умение терпеть и умение ждать. Это значит, я говорю, чтобы это мне не стоило, не поставили диагноз, говорят, что если через месяц я не пойду, я не сделаю операцию, что это опухоль взорвется и я умру. И что, может быть, метастаза пойдет по телу. Но я надеюсь на Господа. Я надеющийся на Господа. Я на Господа полагаюсь. Господь моя счастье. Что это обозначает? Если я это произнес, это слова. Если я говорю даже внутри себя это, что Господь моя надежда, что на тебя я надеюсь, это значит, я принимаю тут же решение делать две вещи. Ждать и терпеть. Терпеть и ждать. Терпеливо ждать. Терпеть и ждать. Не бывает надежды на Господа без этих двух вещей. Умение терпеть и умение ждать. Терпеливо ждать. Всякая надежда на Господа, всякое упование на Господа требует эти две вещи. И зачастую Бог сразу не сделает для вас то, что вы просите. Зачастую Бог сразу не даст вам чудо. Зачастую Господь сразу не ответит на вашу просьбу. Зачастую Господь вам не даст то, о чем вы молитесь. Не даст вам избавление и спасение. Почему? Только потому, что Он ждет и хочет убедиться, что вы действительно надеетесь на Него. Он ждет, пока вы проявите свойства ожидания и свойства терпения. Текст, кому Бог дал мужей после того, как они покаялись. Кому Бог дал жен после того, как они покаялись. Вы знаете, что я имею в виду? Сколько вы ждали вашего мужа? Сколько вы молились? И сколько терпели? Сколько вы ждали? Те, которые молились за спасение сыновей и дочерей, знаете, о чем я говорю. Те, которые молились за спасение мужей или жен, знаете, о чем я говорю. И покаяние и наших близких иногда происходит сразу. Молитва наша за волю Божью в браке иногда происходит сразу. Но чаще всего не сразу. Почему? Потому что Господь хочет видеть и убедиться в том, что ты не просто говоришь устами твоими, что ты надеешься на Господа. Бог хочет знать, если твои слова соответствуют твоими действиями. Бог хочет знать, если ты с этой твоей надеждой на Господа, ты добавишь, или ты сможешь добавить терпение и ожидание, терпеть и ждать Его спасения. Вы понимаете меня тут? Терпеть и ждать. Поэтому 26 стих говорит: благо тому, кто терпеливо ожидает спасения Господа. Вы ожидаете чуда Господа. Вы ожидаете спасения, избавления, что-то прикосновение, что-нибудь, ответ на молитву. 26 стих это всего лишь расшифровку 25 стиха. А 25 стих говорит: благ Господа, надеющийся на Него, душе ищущей Его. И Бог говорит, и то, что Бог говорит, благ Господь, надеющийся на Него, Бог объясняет нам, что действительно всякий надеющийся на Господа может пережить Его благости.
Бог на самом деле благ, надеющийся на Него. Но что значит надеяться на Него? Это значит не только говорить, это значит действительно ожидать терпеливо от Господа. Как мы ждем? Мы ждем молитвы. Вернее, мы ждем, сначала, может быть, естественно, мы ждем, мы просим. Хорошо, давайте до того. В этом 25 стихе вы увидите еще один способ, как можно, что значит надеяться на Господа. Человек, который по-настоящему надеется на Господа, ищет Господа. Посмотрите, это 25 стих, 2 часть. Благо, надеющийся на Господа. И что там пишет дальше? Как? Ищущий Его. Надеющийся на Господа всегда ищет Его. Это номер 1 признак. Надеющийся на Господа, человек, который говорит, что я надеюсь на Господа, прежде все то, что он будет делать, кроме того, что он ждет, он умеет терпеть, он еще и ищет. 3 вещи. То есть человек, который говорит, что я надеюсь на Господа, Бог мне поможет, я молюсь Богу, он делает 3 вещи. Он умеет ждать, он умеет терпеть, и он ищет. Не вещи ищет, не решение ищет, но что ищет? Господа. Так что, надеюсь на Господа, я жду, чтобы Бог что-то сделал для меня. Непосредственно должно выражаться в том, что ты ищешь Господа. То есть, если вы посмотрите, это 25 стих и 26 стихи, он говорит, благо на Господа, это приходит тем, кто надеется на Него. Благо, надеющийся на Господа, ищущий Его. Благо тому, кто терпеливо ждет, то есть ожидает от Господа. Я надеюсь на Господа, подразумевается искать Бога. Пишите это себе. Каким образом мы можем надеяться на Господа? Прежде всего, через искание Бога. Поиск Господа. Искать Господа. Поэтому Иисус говорит, ищущим находит. Ищущий находит. Стучащим открывается. Просящим удается. То есть, надеяться на Господа. Всякий раз, когда вы читаете в Псалме, да, Псалом 36, 34, там 33, говорится, надеющийся на Господа, но получит это самое, Исайя 40 глава, надеющийся на Господа, уселился. Всякий раз, когда вы встречаете это слово, надеющийся на Господа, или надеяться на Господа, это значит, это ищущий Господа. Это значит, человек, который будет искать Господа. Окей, кто-нибудь откройте Исайя, это 40 главу, чтобы мы поняли пример, так как Бог использует это слово. Исайя 40. Потрясающее место Писания, которое мы все знаем. 29 по 31 стихи. Он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Так? Но когда он дает им эту силу и крепость? 31 стих, надеющийся на Господа. Окей. Утомляются юноши, и ослабевают и молодые люди, и падают. Так? Но он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Молодые устают, юноши ослабевают, но он может дать им крепость, и он может дать им силу. Но когда он даст им эту силу, когда он способен дать это им, 31 стих, надеющийся на Господа,
когда они начнут надеяться на Господа. Очень часто, когда мы смотрим на это слово по-русски, надеюсь на Господа, мы начинаем думать, что это просто простое слово. Просто это значит, полагающийся на Господа. Это просто значит, кто ждет от Бога. Или просто кто надеется на Бога. Нет. Это не так просто. Это богатое слово. Если мы начнем искать много местописаний, мы начинаем понять, но Флаш Иеремия показывает нам больше всего, насколько это слово богатое. Надеющийся на Господа здесь имеется в виду 3 вещи. Ищущий Его, ожидающий от Него, кто ждет и кто умеет терпеливо ждать, терпеть. Кто может терпеть, кто может надеяться, кто может терпеть, кто может ждать и кто может искать. Но прежде в этом это искать. Поэтому, когда мы читаем, а надеющийся на Господа обновятся в силе. Классно, да? Хорошо смотрится, хорошо звучит. А надеющийся на Господа обновятся в силе. Мы все говорим, но я же надеюсь на Господа. Значит, я обновлю в силе. А почему-то мы не обновляемся в силе. Поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Мы думаем, что просто так, надеюсь на Господа, потекут и не устанут, поднимут крылья, как орлы. И не получается, мы все равно стоим и никогда не укрепляемся. Это значит, когда мы читаем это место Писания, Бог имеет в виду вот что. Надеющийся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут. Надеющийся, то есть ищущий, который говорит, я надеюсь на Тебя, Господь, и этим самым, я говорю, я надеюсь на Тебя, Господь, Ты моя надежда, и поэтому я что делаю? Ищу Тебя. Я надеюсь на Тебя, Господь, и поэтому объявляю пост. Искать Твое лицо. На 3 дня, на 7 дней, я надеюсь на Тебя. Поэтому тот процесс объявления поста, этот способ, как я надеюсь на Господа, как я ищу Его. Надеющийся на Господа обозначает тот, кто ищет Его. Поэтому, когда я принимаю решение и говорю, я хочу ждать от Господа, я хочу ждать на Господа, надеяться на Господа, я хочу ожидать от Господа, это значит, я принимаю решение, что делать? Искать прежде всего лицо Его. Так что, надеющийся на Господа, укрепятся, поднимут крылья, побегут, не устанут, потекут, не устанут и так далее. Это значит, надеющийся на Господа, тот, кто отделяет себя от его проблем, от суеты и принимает решение войти в покой Божий. Матерей с детьми, повезите ваших детей, которые мешают там. Повезите их сзади сцены. Это значит, я принимаю решение искать прежде всего Бога. Я надеюсь на Господа, я хочу надеяться на Господа, я надеюсь на Господа. Если я это говорю, это значит, я должен искать Его. Допустим, я говорю, я надеюсь на Господа о том, что у меня будет, я не знаю, у меня будет исцеление моего ребенка. Это значит, что я, допустим, буду молиться. Я надеюсь на Господа, значит, я ищу Его лицо. Я отделяю 1 день, или несколько часов, или несколько время, отдельно, и этим, там, в это время, определенное время, я надеюсь на Него. Это значит, я ищу Его лицо. После того, как я надеюсь на Него через искание, или через поиск, постился, молился, искал Его лицо, 7 дней постился и молился, 1 пункт я выполнил, еще 2 пункта. 2 пункт я должен ждать. 3 пункт я
терплю. Терплю верой, что я знаю, что Господь, я надеюсь на Него. Вот когда я терплю, после того, как я уже Его искал, я уже искал Его лицо, я уже просил у Него в молитве, я уже стучал в молитве, я уже просил в молитве, я уже стучал, я уже искал в молитве. После того, я могу теперь терпеть и ждать. Потому что я знал, что я уже искал Его, теперь я могу говорить, я теперь жду, надеюсь на Господа. И в этот процесс времени Он посылает свое благо и спасение. Hello, у Бога есть масса блага для нас. У Бога есть масса благословения для нас. Но, друзья, чтобы это благословение и благо Его пришло с четвертого измерения и духовного измерения на наше материальное измерение, друзья, это требует люди, мужчины и женщины, которые умеют надеяться на Господа, которые умеют прежде всего полагать свою надежду полностью на Него, не только на слова, но которые скажут: Господь, я на Тебя надеюсь, и поэтому я буду искать Тебя, я буду искать Твое лицо. И они отделяют себя ради того, чтобы искать Его лицо для решения конкретного определенной проблемы и просят, чтобы получить определенное благо от Господа. И потом смогут прийти и ждать терпеливо, ожидая от Господа. И в этот момент терпения, в этот момент ожидания, это процесс. Ожидание, это значит, мое сердце там. А я жду. Тогда Господь высвобождает это благо. Прочитайте это, плащ Иеремия еще раз. 3 глава. Посмотрите на это плащ Иеремия еще раз. 3 глава. 22 стиха. Господь, счастье моя, говорит душа моя. Итак, буду надеяться на Него. Благ Господь, надеющийся на Него. Душе ищущий Его. Что здесь произошло? Слушайте внимательно. Это человек в 24 стихе говорит нам общее, что он делает. Буду надеяться на Него. И что он имеет в виду? Буду искать Его. После того, как он уже поискал Его, искал, может быть, через молитву, может быть, через трепище, как они тогда делали, может быть, через молитву, через пост, он теперь говорит: буду надеяться на Него. Я уже сделал свою часть, я искал Его лицо, я даю ему эту проблему, и я знаю, что надеющийся на Него, у Бога есть благо для них. Благ Господь, надеющийся на Него. Благ Господь, надеющийся на Него. Алло, у Бога масса благословения, у Бога масса блага. Блага Господь не хватает для всякого вопроса, для всякой проблемы, для всякого обстоятельства. Но это благо для надеющихся на Него. Благ Господь. На самом деле благ Господь. Но кто убеждается в том, что Бог благ? Кто переживает благость Господа? Только надеющийся на Него. Не все мы говорим: благ Господь, благ Господь, благ Господь. Вкусите, знаете, что благ Господь, благ Господь. Но масса людей ходят в церковь. И не все переживают эту благость. Кто же квалифицирован, чтобы пережить благость Господа? Благ Господь надеющимся на Него. Он благ, конечно, все это знают. Но почему не все переживают? Не все могут надеяться на Господа. Меру Божьего благости, который высвобождается в вашу жизнь, зависит от вашей способности ждать от Него. Надеяться на Него, вернее. Что это значит? Искать Его лицо. Что это значит? Ждать от Него. Что это значит? Терпеть, пока вы будете ждать. Искать Его лицо.
Если мы посмотрим все через кого Господь высвобождал огромнейшие благословения на землю, это через тех людей, которые надеялись на Него. Моисей принес заповеди израильтянам. Как он мог стать таким помазанником? Моисей, который видел Бога лицо к лицу, который говорил: мы не пойдем, Господь, если Твоя слава не пойдет с нами. И он видел Божью славу. И слава Господа шел перед ними день и ночью, стоял с ними. Почему слава Господа явилась? Почему Израиль была избавлена? Почему Моисей стал великим? Почему он стал таким источником благословения? Он надеялся на Господа. Он умел, как надеяться на Господа. Как он это делал? Однажды он поднялся на гору на 40 дней, чтобы просто искать Господа. 40 дней отделил себя от народа, от суеты, от работы. 40 дней надеялся на Господа. Надеялся на Господа. Благо Господа, надеющийся на Него. Благо Господа, надеющимся на Него. Вот почему его слава была к Моисею. Надеющийся на Господа. Благо Господа, надеющийся на Него. Кого возьмите Самуила? Почему Самуил стал таким великим пророком в Израиле? Почему через него написано, что ни одно слово его не упало на землю? Он с детства написано ожидал в доме Господне. Ожидал, надеялся на Господа. Что это значит? Искал, ждал, терпел. Потом он возрел, он зазрел и стал мужем пророка, через который Господь может высвободить его благословение. Посмотрите на апостола Павла. Когда Господь явился ему, он говорил, Галатам 1 главу: я не посоветовался с плотью и кровью. Я пошел в пустыню Аравии. И через 14 лет, или что-то такое, он только поехал в Иерусалим. Сколько он там был, никто не знает. Может быть, 13 лет он там был, никто не знает. Может быть, 14 лет он ждал от Господа в Аравии, в пустыне. Поэтому столько благословения его жизнь стала для человечества. Hello! Тем больше вы ждете от Господа, надеетесь от Господа, тем больше вы увидите благость Его, который на вас выявится и через вас. Посмотрите на Иисуса. Даже Иисус не мог делать без этого. Что Он делал? Прежде чем Он мог стать источником благословения для человечества, Он пошел на гору 40 дней. Надеялся на Господа в посте молитвы. Через молитву он искал лицо Господа. Через поста он искал лицо Господа. И после этого он пришел. Евангелие от Луки 4 глава, 1 стих написано: он пошел на гору, будучи просто исполненный Духом Святым. Но в 13 стихе 4 глава от Луки написано, что он вернулся и спустился с горы, наполненный силою Духа Святого, чтобы благословить людей. Почему он получил силу? Когда он пошел без силы. Но после того, как он надеялся на Господа, он вернулся уже с силой. Hello, благо, сила, все есть у Господа, чтобы решить ваши вопросы, чтобы решить ваши проблемы. Сила достаточно у Бога, благости достаточно у Бога, решение, чудеса, знамения, милости достаточно у Бога. Но благо Господа, надеющимся на Него, благо Его только для тех, кто умеют надеяться на Господа. Посмотрим историю современности. Читайте книги всех Божьих генералов. Джон Александр Дауи. Люди начали умирать в его церкви. Члены его церкви начали от эпидемии умирать. Из 40 членов он уже похоронил в течение 2 месяцев, похоронил 20 из 40 членов. Ужас. Как это понять? Это ужас. И потом он просто отчаялся и говорит: Господь, я больше не хочу
Ni kashuv, libo ni budu pastorom, libo te sobiri meya. I pashol, zakreus av komnate. Inashal molisa, na deisa na gospoda. Na dejas na gospoda, iskal. Na dejde na gospoda na shinai tolka sadnavo. Ishe, poiskom. Vene moje te gavaristo vena deis na gospoda, ni abjevlaya poisk za gospodom. On abjevil poisk. Ongo yani budu kushat. On ne kushal. On nashal iskat i maliusa. 2 meseca on maliusa iskal. Pastami malitvami. I однажды его Библия упала на пол. И когда эта Библия открылась, там, где открылась, его глаза просто упали на Евангелие, на Деяния апостолов 10:38, где написано, и Бог, как Бог помазал Духом Святым Иисуса из Назарея, что Он ходил, благотворяя и исцеляя всех измученных, обладаемых дьявола, потому что Бог был с ним. И он видел там откровение первый раз, что как Бог Духом Святым помазал Иисуса из Назарета, что Он ходил, исцеляя и благотворяя всех обладаемых дьяволом. Бог говорит, что Дух Святой, Духом Святым, Иисус ходил и исцеляя. Он, видел это, откровение это пришло с того времени. Даже он еще не получил крещение Духом Святым, он стал великим проповедником. Из 20 членов или 40, которые были после похорона, никто уже из оставшихся 20, никто уже не умер. Эта церковь выросла, стала 25 тысяч членов. А потом он с Австралии уехал в Америку, он уже целую страну привел почти к Богу. Потому что он надеялся на Господа, как это начался через искание, а потом он начал ждать, надеяться на Господа, терпеливо. Посмотрите на жизнь Аллен. Что он делал? Он говорил, пытался 3 раза, 2 месяца. Жена, ты не готов со мной кушать сегодня. Я буду молиться. Он пытается поститься, и как только что он слушает, что пахнет на кухне, он идет туда, я не могу больше поститься, я завтра. Он начинает кушать. Но однажды Бог ему говорит, видишь, то больше, еда, твое желание, удовлетворение твоей плоти или моя, за что ты больше голоден? Ты больше голоден до пищи. И он говорит, что он понял, что слушай, я больше голоден за пищу. Он говорит, это уже, жена уже опять накрыла стол. Он говорит, слушай, собери, я не подниму ни одну ложку. Он говорит, теперь на тебе ключ, я закрываю себя в соседнюю комнату. Не откройся мне. Даже если я буду бить, даже если я буду кричать, не откройся. Пока я тебе не скажу, что Бог явился мне. И он закрылся. Он говорит, я не помню, сколько дней я там был, и сколько ночей. Он говорит, однажды свет неба пришел. Как огромная слава, огромный поток, несколько вольтов света пришли. Он видел себя лежащим на полу. И когда он поднял голову, Бог начал говорить с неба и дал ему 10 пунктов, что ему надо изменить в своей жизни, чтобы стал помазанником, который освободит мир от беды. Что такое надеющийся на Господа? Надеяться на Господа значит ищущий Его, ожидающий терпеливо от Него. Терпеливо надо было ждать молитвы. 20 часов молиться, терпеливо ждать, терпеливо ждать, терпеливо ждать и искать одновременно. Терпеливо ждать и искать одновременно. Т.Л. Осборн говорил, что он был на этой евангелизации однажды, и он видел, как Бранхам молился за немого человека и девушку, и этот немой начал говорить. И он начал слушать, ты можешь то же самое делать. И он говорит, я пришел домой, я говорю, жена, слушай, я увидел Бога сегодня. Он пошел в комнату, Т.Л. Осборн тоже. Он говорит, жена, не трогай меня. Он начал молиться. Он говорит, я не помню, сколько я тоже молился. Наверное, 3 дня. Без еды, без ничего, только пьет.
Потом 6 часов утра Иисус вошел в эту комнату и показал себя ему в слове. И он стал телом Господа, который мы знаем сегодня. Не бывает у Бога на небе полно благословения, у Бога на небе полно блага, у Бога на небе полно спасения, избавления, чудеса. Он говорит, надеющийся на Господа только получает это чудо. Надеющийся на Господа только открывает это жемчужины. Надеющийся на Господа только открывает себе это благо. Только надеющийся на Господа открывает себе это все. Сегодняшний день то же самое. До того, когда Бог начал нам говорить, чтобы мне говорить, я приехал сюда один, я работаю на телевидении, и я начал слушать, Бог мне говорит, надо церковь делать. Я даже не знал почему, я просто хотел искать, я просто чувствовал, что бремя, тьма вокруг. То есть я чувствовал какое-то давление на городом Киевом. Я думал, что за чушь здесь? Я думал, что Беларусь, даже Беларусь, когда я приехал сюда. И у меня было такое побуждение молиться больше. И я начал молиться каждое утро от 4 до 6 часов. Просто молюсь. Я говорю, я не выйду из дома, если я не буду молиться. 4 часа, 6 часов, 6 часов, 4 часа. Иногда с постом, иногда всю ночь. Один в квартире. Надеющийся на Господа убеждается в том, что у Бога есть благо, который Он уже высвободит на него и через него. У Бога достаточно блага. У Бога масса блага для нас. Но убеждаются в этом, переживают это благо люди, которые умеют, надеющиеся и терпеливо ожидать. Господь, счастье моя, говорит душа моя. Итак, буду надеяться на Него. Что это обозначает? Буду надеяться на Него. Благ Господь, надеющимся на Него. И кому Он благ именно? Кому Он благ? А кому? Что значит надеяться на Господа? 25 стих там же. Ищущий Его. Ищущий Его. И что? И терпеливо ожидающий спасения Его. У Бога есть масса спасений. У Бога есть масса блага. Но кто получает это? Кто? Надеющийся на Него, ищущий, терпеливо ожидающий. 27 стих говорит, благо человеку, когда он несет иго в юности своей. Благо человеку, когда он несет иго. Что это обозначает? Благо человеку, который берет в начале пути. Что такое юность? Юность его. Это начало его пути. Который говорит, начало моего пути. Я хочу нести бремя свое. Я беру ответственность. И я буду искать Бога. Начало моего служения. Начало моего бизнеса. Я беру ответственность. Я беру бремя. Я буду искать Господа. Я заплачу цену. Айдаоса, такой в Африке был. Он уже только что умер. Он говорит, когда Бог ему сказал, что надо быть служителем, он говорит, его жена рассказывает, он говорит, слушай, я не могу это делать. Я слаб. Только ты можешь делать, Господа, это. Только ты можешь помочь. И он говорил, объявил пост себе 40 дней. И 40 дней постился. И на 40-й день ночью он слышит голос. Бенсон, не волнуйся. Это начало. Ты начинаешь со мной. Все твое служение в этот день совершилось. До того, как даже начался, Бог уже ему говорит, совершилось. Почему? Он надеялся на Господа. Поэтому благо человеку, благо молодой юности, который в юности своей берет свое бремя, который в начале пути своей берет бремя, ответственность, говорит, что я буду искать Господа. Сейчас в начале сейчас, я заплачу цену в начале сейчас, чтобы потом ты мог всю жизнь есть плода твоей надежды
на Господа. Ора Робертс. У него ничего не происходило в церковь. Он был ничего, церковь просто обычно церковь как церковь. И он был в офисе однажды, он пал на лицо, он разочаровался. Он говорит, что мне делать с 40 человек в церкви? Он пал в своем лице в офисе. Он говорит, Господь, я не хочу ничего, я просто буду. Он говорит, аппетит у меня пропал. И в течение 2 месяцев он иногда кушает, иногда нет, иногда 2 месяцев. Он только спит дома, уезжает в офис, ничего не делает, не принимает никого, только пасте и только молится, пока ты не придешь в эту церковь. Собери меня. После того, как это 2 месяца закончил, он говорит, он слышал, Бог ему дал 3 пункта. Как он будет изгонять бесов, как он будет познавать исцеление, и болезнь людей в зале, и начни. Благо Господа, надеющийся на него. Благо Господа, надеющийся на него. Это о чем говорит Сандам здесь. Благо человеку. Когда, именно человеку, не только юности, но человеку, когда он несет иго юности своей, в начале пути своей, благо человеку, который в начале всякого его пути понесет бремя, я беру ответственность за это дело. Я буду искать, я буду ожидать, я буду терпеть, когда благо Божие приходит. Прежде чем начинать всякого дела вашего, поставьте это принцип, чтобы надеяться на Господа. А что мы знаем от надеющихся на Господа? Мы только что читали 40 глава Исаия. Если мы можем это делать, Бог говорит, Он дает утомленному силу. Изнемогшему Он дарует крепость. И даже если утомятся и юности, утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, то те, которые надеются на Господа, обновляются в силе, потому что они уже надеялись на Господа. Они уже искали, они уже ожидали, они уже надеялись. Они обновляются, когда молодежи падают. Они обновляются, когда юноши ослабевают. Они обновляться, когда другие их люди, разочаруются и бросают служение или бросают надежду. Они поднимут крылья, как орли, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Потрясающая истина. Иоанн Креститель, до того, как он начал свое служение, он отправился в пустыню. Он ел там только мед. Только чтобы быть Богом, искал Бога. Но когда он вышел с этой пустыни, друзья, вся окрестность Иерусалима окружила его. Не могли никуда денеться. Они пришли к нему в пустыню, они искали его. У Бога есть достаточное помазание, чтобы спасти Украину. У Бога есть достаточное помазание, чтобы осуществить свое призвание. У Бога есть достаточной силы, чтобы дать тебе прорыв в твоей жизни. У Бога есть достаточной силы. За что ты больше голоден? За что ты больше жаждешь? Что ты больше ищешь? Что тебе больше нужно? Как Эллен. Ты просто своими устами говоришь, 2 месяца я буду искать Бога, я буду надеяться. И когда только что пахнет мир, ты уже все забил о твоем желании. Что тебя поглощает, какое стремление тебя съедает душа твоя? Бог или мир, то и получаешь. Но когда дух желание пережить Божье благо захватит твое сердце, когда желание пережить Божье доброту, Божье спасение действительно съедает тебя, ты начнешь надеяться на Него. Ты начнешь надеяться на Него. Давид — это человек, который знал, что такое надеяться на Господа. Но я вам не буду давать сейчас. Давайте, я вам не буду открывать, только вам буду давать местописание. Напишите примеры людей, которые надеялись на Господа и пережили Его благословение, огромную благость. Псалом 15, 5 стиха по 6 стихи.
Другой. Псалом 32. 32 Псалом. 16 стиха по 23. Ездра, 8 глава, 21 по 23 стихи. Даниил, 9 глава, с 1 по 4 стихи. Осия, 10 глава, 12 стих. Давайте мы поднимемся перед Богом и скажем Господу, помоги мне надеяться на Тебя. Я хочу искать Твое лицо. Твое лицо я хочу искать, Господь. Я хочу надеяться на Тебя. На Тебя я хочу надеяться, Господь. Я хочу надеяться на Тебя. Я хочу искать Твое лицо. Помоги мне, чтобы желание по Тебе съедало меня. Чтобы желание по Тебе съедало меня. Я хочу Тебя. Я хочу пережить Твое благость. Я хочу пережить Твое благо, Твое спасение. Я хочу искать Тебя. Я хочу иметь надеяться на Тебя. Я хочу отправиться на поиск по Тебе. Это месяц совета, друзья. Что такое месяц совета? Когда мы ищем совет. Мудрость усоветующаяся. Победа усоветующаяся. Прорыв усоветующийся. Скажи Богу, я хочу советоваться, я хочу искать Твое лицо. Я хочу уметь надеяться на Тебе. Я хочу уметь ожидать от Тебе. Я хочу уметь, Господь, терпеть и ожидая от Тебя, Господь. Искать Твое лицо. Закройте ваши глаза. В чем вы нуждаетесь? Что это, что тяготеет вас? Что это, что есть ваша потребность? Самая большая. Спасение родственников. Осуществление служения. Призвание. Спасение детей. Прорыв в жизни. Станьте серьезным просто. Все. Как только что вы станете серьезными, дверь откроется, ручье польется. Уоллес Эвлин, величайший муж Божий в Америке, который только что умер. Он говорил, я не хотел служить Богу. Мой папа был проповедник. И говорит, однажды мой папа пришел домой и говорил, Уоллес, покайся сейчас. Если ты не покайся, я возьму за Бога, пока Он тебя не спасет. Он говорит, он посмеялся над папой. Никогда в жизни. И папа начал поститься в молитве. Он говорит, мой папа постился. Когда он постился 70 дней, я говорю, я продолжаю смеяться над ним. Умрешь, дедушка. Он говорит, на 70 день мама присоединилась. Когда он постился 90 дней, он говорит, я был баре. Он говорит, я не знал, что нашелся на меня. Я не мог себя найти место. Я начал плакать. Я не хотел ничего в этом мире больше. Я не хотел жить. Только спасение. Я ничего не видел, ни водку, ни женщины, ничего. Только лишь дойти до дома и покаяться. Я прибежал домой. Я стал на колени. С того времени он стал, со следующего дня он стал проповедовать. Он не закончил ни в еврейскую школу, ни пошел в церковь. Он стал мировым евангелистом сразу. Надеющийся на Господа. Надеющийся на Господа. Надеющийся на Господа. Надеющийся на Господа. Давайте откроемся перед Богом и скажем ему, Господь, я хочу уметь надеяться на Тебя. Когда мы начали наша церковь была год. 95 год.
Наша церковь росла, все было нормально. Но я видел, что я сам не имел победу в своей жизни. Искушение со всех сторон. Я не знал, что со мной творилось. Каждый день я должен бороться против поход. Что-то там, сейчас постоянно должен себя держать в напряжении. Финансовые проблемы были в сердце. Я говорю: Господь, я больше не хочу. Как это я могу быть проповедником и мне глаза подводить? Никогда в жизни. Я говорю: Господь, что мне делать? И тут я вспомнил историю всех, которые искали Бога. Я сказал: все. Я сказал моей жене: боссе, я сказал кому-то в офисе: найдите мне квартиру какой-то, члены церкви, кто свободный. Они мне сказали, что где-то есть квартира, которая свободна. Я говорю: боссе, не ищи меня, позвоню тебе, когда надо. Я пошел, арендовал квартиру, закрылся на 3 дня. Я вышел оттуда, поход умерла до сих пор. И с того времени я не прекратил эту традицию. Я продолжаю это делать. Потому что только надеющийся на Господа, только надеющийся на Господа, только надеющийся на Господа переживут его благо. Только надеющийся на Господа переживут его спасение. Что вы хотите? Он говорит: сейчас моя Господа. Он говорит: сейчас моя Господа. И душа моя говорит: Господь, сейчас моя. Если вы уже сделали свой выбор, что сейчас ваша? Мир? Компромисс? Сейчас моя Господа. Выберите Господа и заплатите цену. Идите за Ним. Надейтесь на Него. Ищите Его. О, и друзья, вы обнаружите, что благ Господь и Его блага надеются на Него. Присядьте на минуту. Я чувствую, что сейчас Господь что-то будет делать. Я должен помолиться за вас сегодня. Не уходите, не получив эту молитву. Потому что Бог только что мне сказал: многие хотят, но у них не хватает бремени. Хотят, но не хватает решимости. Хотят, но не хватает отчаянности. Жив Господь. Может, сегодня может стать ваш день прорыва. Сегодня может стать тот день, когда перелом произойдет в вашей жизни. До этого все, у кого жетва благодарения или свидетельства какие-то, поднимите за сценой. Давайте мы возьмем наши десятины и пожертвования к Богу. Будем делать жертву Ему. Все начинается с жертвой. Принесем Ему жертву. Принесем Ему жертву. Принесем Ему жертву. Поднимите ваши пожертвования. И десятины ваши. Это не ваши все равно, это Божие. И скажем: Господь, спасибо, что Ты дал мне это. Я даю Тебе то, что Ты мне благословил. Поднимите, мы помолимся за вас. Господь, я прошу Тебя, призри на даяние Твоего народа. Используй это во славу Твою. И чтобы они почувствовали на себе плоды этой жертвы. Прошу Тебя об этом, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Добрый вечер, благословенная церковь, сестры и братья. Я хочу благословить Господа Бога. 2 месяца тому назад я очень переболела. У меня было ущемление седалищного нерва. Я вещала день и ночь.
И вот я в сильных молитвах, у большой вере, представляете, молилась днем и ночью. Я кричала по 5 часов, у меня были приступы. И вдруг мне сон приснился. Пришла ко мне женщина и спрашивает меня: ваш диагноз. Я ей рассказала, утром я просыпаюсь, звонок по телефону с этой церкви, дали мне подошел ко мне мужчина и говорит: вы такая-то? Я говорю: да. Я за вас помолюсь, как вы себя чувствуете? Я говорю: очень плохо. Пожалуйста, запишите телефон врача, невропатолога. Обязательно к нему обратитесь. Через Господа Бога Он вас исцелит. И я к нему позвонила. Через 2 дня он меня исцелил. Он мне все косточки поставил на место. Меня благословил, и я здорова и невредима. Представляете, я работаю, я пою, я благословлю Господа Бога. И я Ему благодарю за все, за все. Спасибо Ему, Господь, спасибо Тебе. Аминь. Добрый вечер, благословенная церковь. Я всегда выхожу свидетельствовать за детей, и сегодня я приношу жертву благодарения за то, что вчера заключительная молитва в нашей церкви была на конференции за дух отцовства, за миссионерское служение детей. Это мое 3 года уже было мое желание. И я всем пастырям, всем говорю, что я хочу, чтобы дети свидетельствовали, дети молились, дети ездили по странам, по Украине для того, чтобы прославлять Бога. Я приношу жертву благодарения за это служение, которое уже начинается у нас. Аминь. Добрый вечер. Я хочу засвидетельствовать о том, что сделал Господь за 2 года на линии доверия. Коротко. Линия доверия 3 марта исполнилось 2 года, как линия доверия существует в Церкви Слово Веры. За это время к нам позвонило 28 272 человека. Из них наркозависимые 360, алкозависимые 769, родственников алко- и наркозависимых 2148, семейные проблемы 1336 человек, депрессии 657, самоубийства 104 были предотвращены, поиск работы 878, и каждый месяц к нам обращается 1500 человек. Слава Господу! И мы нуждаемся в помощниках. Мы нуждаемся в помощниках. Если Господь сейчас кому-то ложит на сердце помогать на линии доверия, это в неделю 3 часа. Вы можете прийти и помогать людям в решении их проблем. Вы можете обратиться к нам. Я здесь буду после служения стоять, и вы можете подойти. И я вам все расскажу, как помогать, как служить. И понимаете, когда мы людям помогаем в решении их проблем, Бог начинает разрешать наши личные проблемы. В семье, в работе, в личной жизни. Это рост духовный. Вы знаете, место линии доверия – это благословенное место. Я вас просто приглашаю на линию доверия. Придите, послужите, и Бог благословит вас обильно, ваши семьи, вашу жизнь, вашу работу во всех направлениях. Аминь. Теперь церковь, давайте все мы поднимем руки Богу и скажем: Господь, научи меня надеяться на Тебя. Научи надеяться и уповаться на Тебя. Благодать изыскать Тебя. Дай нам во имя Иисуса Христа. Дай благодать надеяться. Терпеть и ждать. Я принимаю именем Иисуса именно Твою благодать. Не силою, не воинством моим, не своей способностью, но Твоей благодати, Твоим духом. Снаряжи меня и помоги мне высвободить свою жизнь, Твоего блага и Твоего избавления. Я принимаю, мой Бог. Я знаю, что я буду ходить в этом. Мой прорыв в моих руках. Моя победа в моих руках. И то, что другие пережили,
А щом ані засвідетельствували, у мене буде моє свидетельство. Во имя Иисуса. У меня также будет свое свидетельство. Потому что надеющийся на Господа обновляться в силе. Потекут и не устанут. Поднимут крылья. Я подниму крылья. Я поднимусь в жизни. Во имя Иисуса. Силой и благодатью Господа. На Тебе я надеюсь, Господь. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.